Я прочитаю одно стихотворение и спою одну песенку. Когда опрокинется время и будет звучать беспречь гранита, песчаника, кремня, сухая, шершавая речь, к началу себя продвигая сквозь пласт наслоений и плит, я вспомню, старуха нагая в окне диспансера стоит. Мне стыдно, мне страшно, мне тошно, но, прячась за клетки пальто, гляжу с отвращением на то, что не должен был видеть никто. Не воспринимая деталей, я вижу на все времена, как будто из камня и стали старуха стоит у окна. Глодай, офигевший трезор, кость, но после будь проклят и клят. Тебе отомститься за зоркость и слишком уверенный взгляд, за то, что пытался нахрапом понять и пронять естество, за то, что бумагу с накрапом ты ставил превыше всего, за то, что за рифмами лазал, запасшись фальшивым ключом. Ты будешь не то что наказан, а лучше сказать обречен под вой сатанинского клира на всяком отрезке пути смотреть на исподнее мира и взгляда не сметь отвести. Червоточина в сердце и слуха по ночам превращается в звук и звонит напряженно и глухо из бюро запоздалых услуг. Не имеет ни проку, ни толку, но тиранит все злее ловчей. Память свечкой, память иголка, память камень и память ручей. Случайно не помер, не откинулось стертых копыт. Кто-то вновь набирает твой номер в беззащитное ухо долбит. Просыпайся, ни дел, ни работы, ни великой судьбы, ничего. Слушай, голос дрожит от чего-то, постарайся услышать его. Старайся он тише, чем ветер, и невнятней, чем шелест листа. Но пока для него на рассвете еще есть время и места. Постарайся, и может за это ангел с губ твоих снимет печать, чтоб ты мог в ожидании ответа в поднебесную трубку кричать. Спасибо.